Привет, мой дорогой любимый зритель! Это канал Гадания на воске Марго Про Magic. И сейчас посмотрим, что стоит у вас на пороге, какие события будут входить в вашу жизнь и что интересного будет происходить в самые ближайшие дни. Постарайтесь в момент горения свечи успокоиться, расслабиться, настроиться на позитивный лад. Ну и, конечно же, бы хотелось, чтобы вы получали уют от просмотра, да, вот уют, комфорт, какое-то внутреннее даже успокоение, потому что всегда нужно быть спокойной, в гармонии, ну это так, желательно. Берем оранжевые свечи, да, тема у нас стучит, гремит, потому что уже буквально за вчерашний день таких вопросов было много в комментариях. Хорошо делаем, стучит, гремит, на пороге стоит. Свеча, пожалуйста, покажи нам максимально быстрые события, которые будут происходить в вашей жизни. Итак, давайте посмотрим. Так интересно, что из спичек получился такой момент, что два человека, они морально на разном уровне находятся, вот как будто расстояние между головой, между мозгом. То есть человек сам по себе понимает, что ну, разные. Вот с кем-то будет такое образование, что, поймете, мы очень разные. Вот прям как будто разный уровень знания, и это реально показано. То есть это не то, что можно сгладить где-то, где-то можно, да, как бы не обратить внимания. Вы конкретно поймете, ну, что человек совершенно не обязательно иметь образование в плане как там, выше и так далее. А здесь конкретно человек не понимает жизнь, как-то по глупостям живет. И вы вот поймете это, да, прям вот попытайтесь заглянуть в голову человека, в мозг, понять, зачем он это делает, почему. И поймете, что ну как бы человек совершенно ну, без мыслей в голове. Вот. Так, дальше у нас воск показывает, стучит, гремит, на пороге стоит. Здесь такая картина, что есть мадам, просто вот ее по-другому не назвать. Красивые ресницы, немножко грустные глаза. Через телефонный разговор проявится, но у нее настолько длинный язык, что, во-первых, это может быть часовой разговор по телефону, а то и больше, и она вот как будто будет изливать свою душу. Вот прям необходимо человеку излить свою душу, показать, да, свои переживания, некие даже страдания. Теперь смотрите, выходит картина. Женщина напротив мужчины. Мужчина, который целует руки. Во-первых, это действительно уважение, это желание, да, целовать руки, проявить свою вот эту вот мужскую энергию, проявить свое уважение, желание. Но больше показано, что за какие-то проступки человек может просить у вас прощения с помощью поцелуев, признания в чувствах, объединений. Потому что здесь вот фигура женская напротив мужчины, который очень крепко держит руки. Видите, вот тут четко сейчас сложены руки между собой. То есть здесь как будто объединиться в единое, в целое. Объединение действительно идет. И еще картина может обстоять таким образом, что человек вот хочет с вами объединиться, договориться, чтобы держаться вместе, рука за руку. Здесь держаться конкретно. Еще такая картинка есть. У вас вот в голову прям как будто что-то вот стукнет идея, которую, если не реализуете, потом будете очень жалеть. Это прям идея какая-то мгновенная, знаете, вот сидишь и тут раз пришла в голову, это нужно делать. Потому что это идея, которая поменяет вашу жизнь к лучшему, во-первых. Это прям, знаете, вот неожиданно в голову приходит. Иногда вот мы сидим, думаем, а сделать, не сделать, не буду делать. Да? Тут наоборот, эту идею, которая придет, если вы платите, вы об этом не пожалеете. Но еще это идет как время сезонное, да, например, сезонное какой-то заработок, может быть, вот у вас образуется идея там в преддверии там праздников, там Нового года и так далее, какая-то сезонная продукция, либо то, что сейчас актуально. И вот если вы это воплотите в реальность, очень хорошо сможете вырасти по деньгам. Это может быть какое-то сезонное предложение, которое, ну, выставит вас на уровень выше. Но это для тех, кто как раз действительно вот реализуется. Иначе просто вот почему это идет идея как
который нужно реализовывать вовремя. Если не вовремя, то есть это вне сезона там, и так далее, то есть то это будет не актуально. Вот какая-то идея, которая актуальна в определенные моменты, в определенный промежуток времени. Какой-то человек, мужской пол, как будто по шапке получает. Получить по шапке — это как от вас упрек какой-то пойдет. Вы скажете: уходи, не хочу. Отодвинуть, да, вот прям как-то указать на неправильные действия. Вот такая картина идет. А сейчас я вижу человека полненький. Вот полненькое тело такое, ну такой счастливый, прыгает от радости. Вот это действительно прыжок победы, радости и понимания, что вот мне сейчас хорошо, мне сейчас комфортно. И тут, несмотря даже на, возможно, какой-то внешний облик, внешний вид, внутренняя радость, внутренняя вот эта вот победа над самим собой, либо вообще просто такое настроение, когда действительно хочется прыгать, радоваться жизни. Так. Здесь интересная картина. Один человек как будто на крысу, да, что-то делает за спиной. Женщина, очень крупные глаза, прям выпученные такие глаза у нее. Она этим выделяется, она как будто что-то за вашей спиной, но больше, конечно, связано с документациями, что-то вот делает нечестное, она какую-то хочет поиметь свою корость, но я могу сказать, что вы сможете остановить корость другого человека, то есть остановить какие-то нечестные деяния. Вот. Домик такой небольшой, на опушке как будто стоит. Вот прям маленький домик такой, знаете, где-то в лесу, либо вот знаете, как мечты бывают. Там домик в лесу, уединение. Вот здесь вот такой маленький домик, где вы будете находиться. Это какая-то беседка, может быть сельский домик, но настолько тепло и пахнет, вот когда печка с шишками, вот шишки, запах, этот запах ни с чем не спутаешь, шишки, ель, вот такого плана лесной запах, когда, как говорится, перенасыщение вот этим вот кислородом, и на самом деле у вас вот будет как будто даже такое немножко затемненное состояние, потому что очень много хорошего воздуха, кислорода, место, где настолько комфортно, где вот пахнет шишками реально. Это сейчас на шишке мой самый любимый запах, и здесь вот такая идет от свечи прям запах, и настроение у вас такое будет. Транспортное средство, машина, 2 человека вместе и очень крепкая связь. Как будто держаться друг за друга, но вам будет комфортно в этом моменте. То есть это даже может быть не обязательно длительная поездка, а как сесть в машину, договориться о чем-то, создать договоренность. В транспортном средстве показано именно договоренность между собой, между двумя людьми. Немножко темноты осталось на свече. Ну вот, пусть эта темнота, не будем ее доставать, останется в отливке. Пусть все плохое уходит, а все хорошее войдет в вашу жизнь. А самое главное, чтобы вы были счастливы и жили, конечно же, в любви. До новых встреч, мои хорошие.